Этот старый лифт в нашем доме всегда работал исправно. Но в тот вечер он резко остановился между 4 и 5 этажами. Я нажал кнопку вызова, но в ответ услышал только помехи. Внезапно лампочка мигнула, в углу стояла маленькая девочка в белом платье. Я зажмурился. Когда открыл глаза, ее не было. Но на полу остались мокрые следы маленьких босых ног, ведущие прямо ко мне. Лифт дернулся и поехал вниз. Двери открылись на подвальном этаже. Там, в темноте, стояла та же девочка. Но когда свет моргнул, я увидел, у нее не было лица.